лучше на конце. Понятно. Детей кормить собираешься? А? Детей кормить собираешься? Нет, я уже ничего не собираюсь. 22:16. Посмотри Я на собираюсь Софию. спать. София, зачем ты сделала такую штуку? Ну, нечаянно. Соня, ты голодная? Маша, ты голодная? Саша, ты голодная? Я очень А что, голодный. они ели что-то? Может, София поела молоко, хлопнула. Саша там Кубик снимает стримы свои, а мы тут с вами общаемся. И все это потом в Ютубе слышно. Просто прелесть. Саш, я просила тебя. Саш, ты прикалываешься? Сади. Оля, забудь это слово. Окей. Саш, ты шутишь? Я буду есть. Блин, возвращается в Германию. Куда она не может квартиру в Берлине найти? Фигня ты какая, а? Нет, ты сказали, что Назар Жаря выехать. Куда? Вообще, если затише. Он не лежал. Так они обращались в клуб, что там. Прощались. Ребята, ну понимаете, что... Стань, так еще, мама, у тебя вот этот вот ящик с генератором. А я думаю, что Олег, наверное, скажет тебе, идите лесом все. Почему ты не убрала здесь все, а? Когда искала? Почему ты все роешься, вот так вываливаешь, назад не возвращаешь? Слушай, кто-то друг. Что это такое? Все складывай. Сколько объяснять тебе, что так нельзя. Раскидала, а все остальные убирают за мной. Почему 12, 11? Ага, она поспала, она мне вчера устроила фурор ночной. На тех заснет до 11. Спокойно. Олега, брат, говорит, слышишь, Коля? Где ты? Иди кушай. 22:50 получилось.